Изжога и кашель. Где связь? Гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь является одной из самых частых причин хронического кашля. При рефлюксе происходит заброс кислого содержимого желудка в пищевод, где в норме его быть не должно. И отмечаются типичные симптомы – изжога, горечь во рту, отрыжка кислым, боль или дискомфорт за грудиной в эпигастрии. Но ГЭРБ – такое заболевание, которое любит прятаться под масками, и одна из них – длительный кашель. Он происходит из-за микроаспирации содержимого желудка в дыхательные пути и раздражения кашлевых рецепторов. Этот кашель обычно сухой. Он усиливается после еды и в положении лежа, в том числе ночью. Меня зовут Анна Лина, я врач-пульмонолог. Присоединяйтесь, чтобы знать больше о здоровье дыхательной системы.